Зараз хочу нагадати про деякі цікаві дати та свята на прийдешні вихідні. 9 серпня всесвітній день книголюбів, 20 серпня день дині, день працівників ветеринарної медицини та день будівельника. У горішніх плавнях завжди шанобливо ставилися до будівельників, адже їхніми умілими руками зведені могутні корпуси цехів полтавського гірничо збагачувального комбінату, промислові об'єкти та житлові будинки мешканців міста. Ми щиро вітаємо всіх будівельників із професійним святом і з нетерпінням чекаємо на українську перемогу, щоб відновлювати країну і будувати житло для нового покоління. А сьогодні у рубриці Ретропоказ пропонуємо подивитися спеціальний репортаж, що створили журналісти студії ГокТВ 1993 року. Мова піде про працівників ремонтно-будівельного цеху ПГЗК. Отже, дивимося. Строїтель одна із самих професій на землі. Это утверждение сказано не ради красного словца по поводу профессионального праздника. С того момента, когда древний человек впервые разобрал завал у пещеры, готовя ее под жилище, или поставил крепление для сооружения шалаша, не было профессии более созидательной. Благодаря людям, занятым в ней, воялись шедевры зодчества и создавались более земные сооружения. В ремонтно-строительном управлении Полтавского ГОКа работают около 400 человек. И если по привычке, идущей из времен застоя, анализировать, что же сделано за период от праздника к празднику, окажется, что не так уж и мало. Введены в эксплуатацию 120-квартирный жилой дом, станция технического обслуживания, цех по производству пива, выполнены на 20 миллионов рублей ремонтные работы в действующих цехах комбината. Закончен ремонт детского сада «Светлячок», реконструировано здание для дома престарелых в селе Подлужье начальник ремонтно-строительного управления Павел Петрович Василенко. Скажите, пожалуйста, вот что есть по вашему профессия строитель? Профессия строитель, я считаю, что это профессия созидания, созидатель. Строитель приходит на ровное место, и после него обязательно остаются след, обязательно остаются строения, дома, объекты соцкульбыта, промышленные объекты, то, что надо людям. Я считаю, одно, что строители строителям всегда рады. Рады, когда они приходят, начинают строить. Но еще больше рады, когда они заканчивают строительство и уходят на другие объекты. Считаю, что профессия очень хорошая. И я бы молодежь, которая у нас есть в городе, все-таки советовал приобретать профессию строителя и расширять свой город, строить его. Ремонтно-строительное управление это, пожалуй, единственная строительная организация, которая вот в таких крупных масштабах что-либо строит для города. Скажите, чем занимается сегодня строительное управление? Ну что, сказать, что в крупных масштабах для города это не совсем точно. Мы строим в крупных масштабах для комбинатов. Но, к сожалению, плохо то, что мы строим... Жилье, можно сказать, единственное в городе. Это, к сожалению. Надо нам больше организаций и больше строить жилья и для комбината, и для жителей города. Кроме строительства жилья и соцкульбита, а это э, жилые дома 61Б, 61Г, вот, это комплекс Свято-Николаевской церкви. Мы еще строим промышленное строительство. Промышленное строительство мы строим, сельхозкомплекс. Строительство на промышленной площадке, на ЦПО. Строительство сейчас мы начали, расширение ГСМ. Ну, много, сказать, объектов, которые у нас имеются и в городе, и на промышленной площадке. Качество сдаваемых вами объектов, естественно же, зависит от людей, которые там работают. И, наверное, было бы уместно в праздник назвать лучших из них. Безусловно. Качество сдаваемых объектов зависит и от знаний и профессий людей, которые работают, от их добросовестности. Конечно, здесь зависит еще от строительных материалов, которые мы применяем, от качества строительных материалов. А люди у нас, конечно, очень хорошие. И я бы хотел назвать бригады Матвейца Владимира Григорьевича, который этот, можно сказать, это удивительный коллектив. Это люди те, которые не задают вопросов, как сделать. Они знают одну работу. Вот что надо сделать? Сказал, и он уже знает, как делать, что делать. Это на это уже Владимир Григорьевич всегда сам определит. Бригада у нас крупная, Сацевич Надежды Свиридовны. Это бригада в основном молодежи. Очень хороший бригадир. Очень сознательные люди, очень добросовестные. И, конечно, от этих людей здорово зависит. Это отделочники наши. А раз отделочники, значит, вот это качество, то, что видно на его, это сделано их руками. Их руками. А раз они уже сделали, то сразу и видно, что это хорошо, добротно. И люди, конечно, в основном довольны их работой. Особенно на жилье то, что мы строим. Промышленность там немножко проще. Промышленность там легче выполнять. А вот жилье, соцкульбет, здесь надо качество очень хорошее. Ну, Следующая бригада, которая у нас есть, это бригада, которая работает на промышленность Ефименко Николая. Вот. Бригада строителей, которые работают на доме, на Свято-Николаевской церкви Литвин Юры. В общем, все ребята у нас очень хорошие. Что хотелось бы сказать, что у нас много людей, которые пришли молодые. Ребята, которые пришли в МЖК, вот, часть людей ушло, вернули свои цеха, а часть людей осталась на строительстве. Эти ребята с удовольствием работают и довольны своей работой. Прошел всего лишь год, как Владимир Харунжий овладел профессией строителя. Скажите, Володя, вот молодежь обычно идет в какие-то такие профессии, которые очень хорошо оплачиваются, они занимаются бизнесом. А почему вы пришли на стройку? Ну, у меня родительская династия строителей. Отец строитель, был бригадиром. Сестра пошла по родительским стопам в Инженерно-строительный институт Полтавский. Закончила, а сейчас инженером работает. Так что у меня выбор сам по себе определился. По своей... И вы, вы не жалеете об этом? Пока не жалею. Владимир Григорьевич Матвеец работает на строительстве с ноября 1961 года, то есть с самого начала строительства города и нашего комбината. Вот у вас уже, наверное, было время подумать над тем, правильно ли вы сделали выбор. Скажите, вы не жалеете, что стали строителем? Подумать да, было время, конечно, правильно. Если уже столько времени проработал, то не жалею. А какие объекты вам приходилось создавать на комбинате в городе? Объектов немало приходилось. Вот цех, электроцех, вот цей, что мы видим, приходилось сдавать. ЛМЦ, он раньше звался ЦРМ, как мы его сдавали. сейчас ЛМЦ. Ну, объекты на фабрики, на наше обогащение, окомкование. Ну, приходилось всякое. А что бы вы хотели пожелать в этот праздничный день молодым строителям, которые только-только овладевают этой профессией? Чтобы они хорошо овладевали эту профессию, чтобы они на нее дорожили. Тогда будут хорошими специалистами. Ну, чтобы хороший побільше заробляв, бо зараз в нас таке час, що молодим строїтелям потрібно і неплохо заробляти. Надежда Сверидовна Сацевич очень хорошо знают многие наши телезрители, поскольку она является самой голосистой участницей народного хора Славутич. Но вот не, не хуже, чем поет, она умеет и работать, естественно, вместе со своей бригадой. Надежда Свиридовна, скажите, ну вот все-таки профессия строитель для женщины, наверное, сложноватая профессия. Это и сквозняки, это и дождь и так далее. Вы не жалеете, что выбрали свою такую профессию? И, наверное, это призвание. Наверное, работаю на сроки 68 -го года. Люблю свою работу, воспитываю. Это приходят на МЖК в бригаду, хоспосом строим таким способом хозяйственным. И привыкла, и люблю, и, наверное, так и до пенсии буду работать. А вы довольны членами своей бригады? Да, в принципе, довольна. На молодежь, в основном молодежь. Есть уже на, на, пенсию выходят у меня девочки, женщины. Вот Шура Базавлук, уже отработала 55 лет на, строй, ну, на стройке. Ну, настройки, ну, всю жизнь настройки, строитель с самого начала. И молодежь. Молодежь МЖК работает. Три года отрабатывает, привыкаю к ним. Некоторые остались еще на один сезон. Ну так довольно в принципе, молодцы. А члены бригады довольны своим бригадиром? Конечно, конечно, довольны. Ну вот в праздники а, принято дарить подарки. И вот учитывая то, что вы так умеете хорошо петь, мы предоставляем вас, вам возможность поздравить всех своих коллег-строителей с праздниками, подарить им музыкальный подарок. Ну, я витаю всех своих коллег с, с Днем Будивельника. Ну, и так экспромтом мы что-то заспеваем сейчас. Заспевайте. <связывайте> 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 Ехали козаки с Дону до Дону. Підманули галю, забрали с собой. Комсомольчане с удовольствием живут в домах, построенных ремонтно-строительным управлением. Поскольку возведены они из кирпича, а это значит, что в этих десятиэтажных красавцах не так холодно зимой и душно летом, как в блочных. В строительстве используются материалы, производимые на Полтавском горнобогатительном комбинате. Клименко Александр Константинович – прораб участка отделочных работ. Александр Константинович, комиссия, Государственная комиссия по приемке дома всегда определяет качество сдаваемых объектов. Но, ну, наверное, все-таки самый главный контролер качества это вот собственная совесть. Вот как вам всегда ли нравится качество отделочных работ, которые выполняет ваш участок? Не, ну, качество выполняемых работ нашего участка, можно сказать, неплохое. Все-таки сдаем мы не, уже не первый дом, работая в РСУ. Уже не первый дом мы сдали, и особых жалоб на качество не было. Есть качество применяемых строительных материалов. Бывает, может, и наши грехи, но они незначительные. А часто приходилось вам слышать нарекания от жильцов? Нет, не часто. Но нарекания всегда есть, потому что каждый человек определяет все по-своему. Потому, конечно, отделочная работа это красота, все, все стройки, можно сказать, конечный результат. Но после сегодняшней программы, когда вас увидят в лицо телезрителей, вы не боитесь, что тогда больше этих нареканий станет? Не думаю. Мне кажется, в эти праздничные дни особые слова поздравлений в адрес строителей РСУ должны сказать комсомольчане, ожидающие получения жилья. Ибо только работники ремонтно-строительного управления приближают для них этот счастливый миг. И Полтавский ГОК может гордиться своими строительными кадрами.